Также необходимо отметить металлургов города Мариуполя. В частности, на комбинате Ильича заканчиваются уже пусконаладочные работы и введение в требуемые проектные параметры установки пылеугольного вдувания топлива в доменных печей и начаты проектные работы по реконструкции аглофабрики, а также пыли очистных сооружений конверторов, всех трех конверторов. И, значит, вот есть Донецкий металлопрокатный завод, который находится в городе Донецке, тоже динамично развивающееся предприятие. В Дню металлурга они запускают прокатный стан, совершенно новый прокатный стан по производству мелющих тел ну, уже достаточно значимое событие небольшое предприятие но тем не менее значимое событие для металлургии запуск тоже нового объекта Те мероприятия о которых мы с вами говорим модернизация соответственно повышение качества продукции которая будет выпускаться расширение ассортамента, это введение вот новых станов введение нового оборудования направлено на то чтобы так скажем удержаться на тех позициях на которых сегодня находятся украинские металлурги донецкие металлурги и может быть даже вернуть вот те позиции которые были утеряны ну, в мировом рейтинге по объему производства стали. В умовах, коли практично всі металургійні підприємства працюють збитково, є реальна загроза втратити вагому частку галузі, щоб підтримати металургів та не допустити масового закриття підприємств, що в свою чергу невід'ємно призведе до соціальної напруги. Урядом України та підприємствами гірничо-металургійного комплексу підписано меморандум про співпрацю, де окреслені заходи, що не допустять розбалансування галузі. Зобов'язання на себе взяли обидві сторони. Уряд пообіцяв певні преференції. Прежде всего это оперативное возмещение НДС, подтвержденное к возмещению по состоянию на 1 апреля текущего года, и не допустить роста задолженности по НДС в течение срока действия меморандума. Обеспечить оперативный возврат уплаченных наперед всех видов налогов. Кроме этого, не допускать до окончания срока действия меморандума повышения тарифов на железнодорожные перевозки более чем на 5% по состоянию с 2012 года. И также рекомендовать Национальной комиссии по госрегулированию тарифов в сфере энергетики не допускать повышения тарифов на электроэнергию более чем 5% по сравнению с 1 апреля текущего года до конца действия меморандума. Что со своей стороны гарантируют металлурги, руководители, собственники металлургического комплекса? Не производить сокращения, вот то, что вы спросили, в трудовых коллективах, сохранить трудовые коллективы и не снижать объемы производства металлопродукции. Потрогу на заводах, де вже введено у дію нові потужності, почали освоювати випуск нових видів прокату, швелера, арматурного профілю та інше. Але як вже говорилося, металурги не будуть працювати без замовлень. І якщо на зовнішніх ринках попит постійно зменшується, порятунком для української металургії може стати тільки внутрішній ринок. Але і тут українським металургам доводиться боротися з тими ж конкурентами, що є у нас і на зовнішніх ринках. В авдеевке завод металлоконструкции. вместе с нами он разработал новую опору для линии электропередач из металла полностью из металла это многогранные опоры мы создали новую практически конструкцию у нас есть полигон мы на нем испытали у нас есть оборудование, где мы все это доказали и сертифицировали. И тем самым сразу выиграли, выиграли тендер линии, целой линии по Крыму. Тогда, как до этого уже был подписан договор, чтобы будут строить поляки. И вот наши металлостроители, мы взяли отсюда прокат с Мариуполя, они изготовили эти опоры, мы их поставили там, Смотрите, цепочек. і ми дали роботу своїм людям. Випробувальний полігон Донбаської національної академії будівництва та архітектури можна назвати унікальним. У світі таких лише 13. в Україні тільки цей. Выпробования на полигоне дают возможность защитить украинских потребителей от некачественной импортной продукции. Також на последнюю роль в защите отчизнянных потребителей играют новые стандарты и нормы, которые сейчас розробляються учеными. К сожалению, сюда очень много пошло продукции из Турции. Это опоры, опять же, металлические все, опоры электропередач, осветительные, мобильной связи. Причем они не сертифицированы в Украине. Но они выполнены по нормам Еврокоду, европейским. И это было им достаточно, чтобы ввозить сюда на самом деле очень низкого качества продукции. Сейчас мы отбиваем это все дело мы вместе нашей академии и еще два института это одесса и полтава полностью делаем все наши украинские нормы по металлостроительству по всему этому адаптированные с еврокодами таким образом мы не только даем возможность вывоза потом готовой продукции а не просто чистого металла за рубеж давая преференции именно своим металлостроителям больше того мы сегодня делаем такие же нормы для Казахстана. Казахстан не мог себе создать их. Мы ему создаем такие нормы. И мы туда навязываем нашу металлопродукцию, наши проекты. Мы выиграли в Казахстане, выиграли в Казахстане проект по строительству громадной линии электропередач. Из наших опор, вот которые идти будут с нашего завода высоководных опор Донецкого. По проектам, які ми з ними робили. За прикладом використання нашого металу на вітчизняному ринку далеко ходити не треба. Перехід через Макшосе забезпечить не тільки безпеку пішоходів, а й, врешті-решт, заощадить витрати на пальне водія. Бо гальмувати або зупинятися на цій ділянці дороги вже буде не потрібно. Є й інші приклади використання металу. Сьогодні кожен инвестор и каждый хозяин хочет, чтобы построено было качественно, легко и красиво. Это все можно сделать только из металла. И весь мир строит из металла. У нас сегодня, посмотрите, все высотки в основном делаются из железобетона. В мире уже никто не делает из железобетона, только из металла. Весь каркас металлический, быстро, мгновенно у нас достаточно металлургия произведет любой. А там є свої преимущества, великі, дуже великі. Час показав, що робити ставку на експортні поставки зараз не варто. В останній час ціни вперто повзуть вниз, і у майбутньому ситуація навряд чи суттєво зміниться. На ціну металу та конкуренцію на ринку впливають також і геополітичні процеси. Можливе підписання у поточному році Україною угоди про асоціацію з ЄС. Багато хто оцінює скептично. Створення зони вільної торгівлі скасовує всі торговельні обмеження. З боку Європи всі мита будуть дорівнюватися нулю. На думку самих металургів, підписання угоди з ЄС на їх роботу майже не вплине, бо на європейські ринки вони і не розраховують. Я не думаю, що вона скажеться на металургах. А, почему? Потому що ринок ЄС достатньо закрит і давно закрыт. то Тобто там, очень, так сказати, этому... щепетильно относятся, да, и, так сказать, всякими способами не пускают производителей, то есть есть свои производители а, те, того же металла, а, которые на сегодня там обеспечивают внутренние потребности ЕС. Поэтому у нас никогда ЕС не была большой долей а, в, в наших, так сказать, экспортных поставках. Вот, и я, так сказать, не думаю, что это подписание именно для металлургов как-то скажется. Традиционные рынки для нас сбыта – это Азия, это э, значит, Африка, там, возможно, там немножко там, Северная и Южная Америка, ну, так сказать, ЕС там небольшая доля. Але треба враховувати той факт, що посиленим пошуком нових ринків збуту зараз займаються всі країни. А зона вільної торгівлі та скасування торговельних обмежень робить Україну вигідною територією для ввозу продукції. А нашим металургам вже зараз доводиться на вітчизняному ринку конкурувати з імпортерами з Китаю, Польщі та інших країн. Якщо зараз частка споживання на українському ринку продукції наших металургів невелика, і вони цією проблемою не переймаються, то згодом вони можуть втратити у цьому сегменті і те, що мають. Як би не розвивалися події у майбутньому, незмінним залишається той факт, що металургійним підприємствам необхідні будуть кваліфіковані кадри. Але сегодня ці специальности не очень популярны среди молоді. Мы с вами прекрасно должны понимать, что старение нашего населения происходит у нас на глазах. Старение производства и угольной промышленности, и металлургической работают люди, к сожалению, не самого молодого возраста. Очень сложно убедить в престижности сегодня профессии молодых людей и учить новую смену. Поэтому здесь очень серйозна стоит проблема: сохранить кадри для такої непростої квалификации отрасли, як металлургическая. Але проблема полягає не тільки у складності професії. Наприклад, такий потужний науково-дослідний та освітні центр, як Донецький національний технічний університет, традиційно готують спеціалістів для гірничо-металургійного комплексу України. Але його матеріальна база не оновлювалася десятиріччями. Тут намагаються зберегти хоча б те що залишилося за радянських часів. Некоторые обладнання для практичних робіт навіть виготовляють самі викладачі та студенты. это вот кислородный конвертер. Он изготовлен полностью собственными руками наших студентов. Этот макет или модель да, позволяет изучать процессы, которые происходят в кислородно- конвертерном, цехе при производстве стали. К сожалению, в реальных промышленных условиях провести эксперимент очень дорого, потому что мы с вами можем просто-напросто испортить плавку и получить брак, который мы сможем потом продать. И, к сожалению, никто не разрешает сейчас этого делать. И еще есть такая проблема, что, к сожалению, жидкая сталь очень горячая, и посмотреть в конвертер и увидеть, какие там происходят процессы, это очень затруднительно. В конвертер наливается вода до определенного уровня, соответствующая промышленному образцу. Опускается форма, производится продувка этой воды при помощи воздуха. И вода определенным образом себя ведет, позволяет сделать выводы о эффективности, допустим, либо продувки, либо положения формы относительно зеркала воды, ну и других технологических характеристик. Деякі оснащення лаборатории уже с можна можно назвать музейными экспонатами. Эта печка, ей лет столько, сколько мне. Она для лабораторной работы по мартыновскому производству, которого уже нет. Особливая гордость – лаборатория, сбудованная еще в 1972 году оборудована она не только лабораторными, но и промышленными печами из области специальной электрометаллургии. Ну и несмотря на так сказать, прошедшее время, некоторые трудности финансирования и все остальное, нам по сей день удалось сохранить это оборудование по мере возможности в рамках выполнения международных грантов, в рамках выполнения хост-тематики. Стараемся покупать новое оборудование. Но ведь в умовах Мізерного фінансування Донецький вищ випускає спеціалістів, які користуються попитом не тільки на українських металургійних підприємствах, щоб випускники мали не тільки теоретичні знання, а й практичні напрацювання вузом налагоджені зв'язки з багатьма підприємствами, як в Україні, так і за кордоном. Ми стараємося не тільки посилати наших студентів в. пределах Украины, ну, несколько расширить базу практик. В частности, у нас подписаны договора с российскими предприятиями. В этом году были на преддипломной практике, выполняют комплексные проекты, связанные с этим. Кроме этого, мы стараемся расширить наше сотрудничество и расширяем это сотрудничество с нашими западными партнерами, в частности с Ахенским техническим университетом. У нас есть договор о сотрудничестве. Более того, мы с ними периодически выигрываем различные гранты. В рамках этих грантов осуществляем как научное сотрудничество, так и, в общем-то, сотрудничество по обучению. треба відзначити що університет не тільки готує кадри для металургійних підприємств україни викладачі та студенти працюють над науковими проектами які потім впроваджуються на